приятный, размеренный, добрый и Красивый и привлекательный голос с бархатным тембром и успокаивающей манерой речи. приятный. Звонкий, легкий, солнечный и приятный голос молодой девушки. Хорошо передает акценты в предложениях, говорит в быстром темпе. Всем привет, всех люблю, целую, мечта 100 подписчиков. Всем привет, подписчиков. Привет, вам нравится моя новая озвучка? Всем привет, всех люблю, целую, мечта 100 подписчиков.